Вот зажимается этим вот тройничком вот таким заготовка. Вот здесь все. Раз зажали. Пока регулирую ключиком, потому что колесико еще не приделал. Так вот, поджали чуть-чуть, чтобы держалось нормально, проверили, чтобы не было биения. Этот выставляется, подручник выставляется раз, отпустили, подняли, ну я его уже выставил. Вот, держи, так, держи. Так. Двигатель обычный со стиралки. Покажи, вот. Это самодельные сделал резцы. Точить еще сам не умею. Ну точу. Ручки уже точу. Ближе подведи. Еще ближе. Это он тупой, это я его так просто на алмазе подвел чуть-чуть, еще не полировал ничего. Есть такой вот, ну с напильника сделал. Ой. Надо пойти к учителю по трудам поучиться. Все, хорош. В общем,
Работает. Кому интересно, можете обращаться.